Боюсь хорошо. Oh,
красавчики. Харе Кришна, если повторите вместе с нами, вы заметите, как в вашей жизни очень скоро произойдут удивительные чудеса. Скоро Новый год, все ждут чудес, особенно дети, но взрослые это также дети, которые заглядывают под елку жизни, чтобы найти там красивые вкусные мандарины. Но если вы будете повторять Харе Кришна, это именно Бога, то Господь, Он, слыша вас, придет в вашу жизнь и начнет очень активно вам помогать, потому что Кришна это изначально Дед Мороз. Мы будем повторять по два слова. Давайте вместе с нами. Харе Кришна! Харе Кришна! Харе Кришна! Кришна Кришна! Кришна Кришна! Харе Харе! Харе Харе! Харе Рама! Харе Рама! Харе Рама! Харе Рама! Рама Рама! Рама Рама! Харе Харе! Харе Харе! Спасибо вам большое, всем с наступающими праздниками, удачных выходных. Сегодня воскресенье, день, посвященный Господу. Вот здесь много. Поехали, я с вами. Я вас не буду. Где бы они взялись, а? Это только красавчик. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Кришна,
Hare Krishna, oh Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
красиво. Хорошего видео. Спасибо. Спасибо. Скажите, пожалуйста, Харе Кришна. Харе Кришна.
Hare
Еще не видел нигде. Вот вы что? Красавцы. Больше нигде не увидел.